Раскоксовка крайслеровского двигателя Валерой. Уже было 3 подхода по 15 минут ожидания. Также ключиком шевелим поршни вверх-вниз, чтобы кольца пошевелились. Так. Уже, наверное, последний раз, потому что там уже на донышке. Вот так вот каждый цилиндр вставляем и заполняем. После того, как Валера закончился, подождем еще 15-20 минут. В это время я сейчас буду прокручивать двигатель, чтобы кольца ходили туда-сюда для лучшей раскоксовки. Потом откачиваем всю эту жижу оставшуюся. Крутим стартером, чтобы остатки еще вылетели. Ставим свечи старые. Свечи у нас в таком состоянии. Ну, масложор присутствует. Не знаю, только взяли машину. Сколько конкретно ест, не могу сказать. Но ест масло. Пока перегоняли, доливали. Значит, ставим старые свечи, заводим. Даем прокоптить все это, насколько оно по возможности дыма сядет. Меняем фильтр, заливаем масло промывочное. И будем заливать еще, сейчас покажу. Будем заливать еще биджишку 109 для промывки внутри двигателя. Так что надеемся, все очистится. Ну, дальше еще буду включаться. После того, как откачали всю эту жижу черную, надо прокрутить движок. Давай, крути! Пока не скажешь, останови. Да. Не работает. Почему не работает? Контакт плохой. Нет, должен. Попробуй. Стой, я же компьютер отключил. Компьютер — это тема. Датчик распредвала менял, компьютер отключал. Там подлазить неудобно. Все, крути. Хоп! Хорош. Первый запуск. Но дыма, я думал, будет побольше. Хотя его, в принципе, немало. Сейчас подождем, пока все прогорит. Первый раз запускали, не смогли запустить. Свечи моментом залило. На свечах на старых все это делаем. После того, как промывка будет, все потом поменяем на новые свечи. Так, друзья, мы переместились в следующий день. Сегодня у нас по плану BG109. Вчера, значит, мы слили масло, оно было черное. Предыдущий хозяин говорил, что он его менял 2000 назад. Ну, до промывки оно было такое более-менее светленькое. А слили, получилось очень черненькое. Вот здесь можно видеть и какие-то там густота, остатки от масла, от раскоксовки. Ну, в общем, залили промывочное масло, поставили новый фильтр. Сейчас еще чуть-чуть оно поработало. Двигатель сейчас подостыл. Заливаем BG109. Значит, поднимаем обороты до 1400. Ждем 20 минут. Потом опускаем до холостых и ждем еще 40 минут. Потом глушим, сливаем масло, не сменяя фильтр. Заливаем промывочное масло. Значит, промывочное 4-литровку я беру.
промывочная. На нем, наверное, покатаемся немножко. Ну как покатаемся там? До заправки съездим и обратно. Чуть поработает оно. И тоже уже будем сливать и заливать свежее чистое масло с новыми свечами. И будем радоваться жизни. Ну, я думаю, еще включения будут. Такой план на сегодня. Да, хотел показать жидкость BG109. Такая вот прозрачная, кому интересно. Да, кстати, друзья, хотел сказать, что при помощи сканматика вы можете зайти в исполнительные механизмы и выставить обороты 1400. Вот при помощи сканматика выставляем обороты 1400. Ставим таймер на 20 минут и курим. Машина пока работает, только завели с промывкой. Дыма никакого не наблюдаем. Кстати, до раскоксовки Валеры у нас при заводе был небольшой дымок. Сейчас его вообще нет. То есть Валера уже помог. Сейчас посмотрим, что сможет BG109. А BG109 отмыл двигатель, как и планировалось, для чего она была и куплена. Ну, конечно, не совсем. Вы должны понимать, предыдущие собственники ездили неизвестно сколько на этом масле, на каком масле, как его там меняли, никто не знает. Но двигатель в очень угаженном состоянии. Я его буду дальше отмывать. Я считаю, что все прошло хорошо. Пару фотографий не смогли сделать. Ну, быстрее, сами понимаете, всегда торопишься. Когда слили Валеру, вот это вот в шприцах жижа, которая осталась, мы ее потом оставили. Валера, получается, испарился, и вот там было столько нагара, вы не представляете, прям такая вот, как такая маслянистая какая-то, не знаю, субстанция, что ли, непонятная. Прям ее было много-много. И как бы я считаю, что Валерой надо еще как минимум разок это сделать. И BG109 при следующей замене масла я обязательно буду промывать, потому что, ну, сильно загадили двигатель. Компрессия нормально, тянет он хорошо. Будем восстанавливать потихоньку Волгу. Как-то так. В общем, такое вот у нас получилось. Такая получилась промывка двигателя. Не переключаемся, подписываемся на канал. И всем удачи. Друзья, также с любителем Волк создал телеграм-канал ГАЗ-31105. Кому интересно, тоже заходите. Будем рады всех видеть. Всем спасибо, всем пока.